На примере этой Таврии покажу один момент, который бывает вообще такой нестандартный, вообще непонятный. Стук идет и все на машине. С чего надо начать? Ну, конечно же, с самого дешевого, с проверкой клапанного механизма. Мы крышку скинули и смотрим внимательно сюда. Вот отметинка. Их не видно. А, так вот видно. Вот. Это напротив второго клапана впускного. Вот. Набило. И клапан блестит. Там это. Ну, понятно, что ракера бывает откручивается, там все. Ну, в этом случае ничего не откручено. У него зазор 0,15. Четко. Но клапан уже утоплен в седле. Седло там уже утоплено. Провалено. И после регулировки вот эта штука сильно, болтик этот, шпилька регулировочная, она высоко поднимается и уже достает вот сюда. И получаем такую нездоровую картину. Выход один сейчас только. Немножечко полмиллиметра мы ее срежем. Вот здесь, конечно, ветошью закроем. И болгарочкой так вот зачистным камнем немножечко уберем в пасочку, да и все. Все будет тихо и мирно. Вот они, клапана работают. Таврия, видите, сильно грязью не обляпает, как говорится. Если бы это была девятка или шестерка, то вот можно головой был бы в масле. Ну, порядок, машина холодная. Никаких стуков нет. А вот этот стук теперь мы сейчас уберем, и будет все в порядке.